каждого на этом свете есть райский свой уголок. Всевышний доверил нам это, чтоб каждый все это сберег. Здесь горы, Каспийское море, и зелень повсюду цветет. Вот город строят и села, красивый народ здесь живет. Вот город строят и села, красивый народ здесь живет. Дагестан — древнейший край, многокрасочный, как рай. Все народы здесь равны, все друг другу